И действительно, на сегодняшний момент получилась такая ситуация, что сейчас как бы Европа смотрит не то, что говорит Трамп, но не понимает, что это бессмыслица. Потому что, во-первых, Трамп ну, как бы слишком много говорит. Я даже догадываюсь, что он не всегда помнит, что он говорил вчера. У него это есть. Он вообще, вы понимаете, он слишком много играет на публику. Вот это его увлечение шоу, оно бесконечно. И по этой причине, да, вот эта проблема, когда он постоянно играет на публику, когда даже не надо играть на публику. Это, это действительно, это срабатывает. Это срабатывает. И как результат, вот такая ситуация. Что сейчас действительно Европа меняется вокруг Зеленского. Ну, чтобы вы правильно поняли, что же добился Зеленский во время этой коалиции. Самое главное, оружие. Не, все же просто понимают, что ожидать, что европейцы дадут армию, это маловероятно. Оружие, да. И вот с этим, с этим вопросом порешали. Да, действительно, сейчас в Украине оружие поставляет, ну, как бы, Европа. Будет и дальше поставлять. Хотя, обращаю ваше внимание, по-моему, Макрон выступал, сказал, что сейчас 70% оружия, которым воюет Украина, это украинское производство. Украина сейчас наращивает производство, да, привлекая европейские, американские компании тоже, там разные. И причем действительно это производство как на территории Украины, так и на территории европейских стран, но на украинское предприятие. Есть такая ситуация. И как результат, действительно, оружие увеличивается. Как результат, в России дефицит бензина. Ну, смотрите, я не в России, я в Киеве. Я, как вы, тоже читаю новости. Ни больше, ни меньше. По этой причине, да, я читал, что там перебо... даже сегодня читал, что в Москве не хватает бензина, прочитал, но не больше. Я не знаю, правда это или неправда, вы знаете лучше. В конце концов, я, я говорю, я не в России. По этой причине не знаю. Действительно в Москве нет бензина. Или есть. Или это очередной фейк. Не знаю. Но то, что Украина действительно очень удачно наносит и будет наносить удары по нефтеперерабатывающим предприятиям в России, это факт. Это работает. Это работает. Да, действительно очень хорошо работает. И заметьте очень четко. Обращаю ваше внимание, что Трамп время от времени там высказывал, типа, зачем? На что Зеленский сказал, мы как наносили, так и будем носить. Понимаете, что сейчас произошло? Если действительно раньше все говорили, что ну вот там что скажут в США, то будут делать, ну соответственно, в Украине и так дальше. Сейчас нет. Говорит, нет. Сейчас что скажет Трамп и что скажет Зеленский, Трамп будет делать.